большое. 살아계신 하나님의 말씀 보겠습니다. Посмотрим слово живого Бога. 마태복음 12장 38절에서 50절. Матвея 12 глава 38-50. 마태복음 12장 38절에서 Матвея 50절. 12 глава 38-50. Сзади есть в Библии на русском, на итальянском языке. Матвея 38-50. Страница 14 Новый Завет. 마태복음 12장 38절에서 50절까지 Новый Завет с конца книги. 한 목소리로 읽겠습니다. Матвея 12 глава 38-50. 그때 서기관과 바리새인 중 몇 사람이 나를 선생님이여 우리에게 표적 보이시기를 원하나이다. 예수께서 대답하여 이르시되 아까워 온전한 세계가 표적을 구하나 선지자 여러의 표적하기는 보일 표적이 없느니라. 너나 강나 사흘 동안 그 속에 있었던 것같이 이들로 강나 사흘 동안 싸우고 있으리라. 시간대 네개 사람들이 일어나 이 세계 사람들을 정죄하리니 이는 그들이 연하의 전도를 듣고 회개하였으니와 연하보다 더 큰 이가 여기 있으며 심판때 남방연하 일어나 이 세계 사람들을 정죄하리니 이는 그가 솔로몬의 지혜로 말을 들려고 땅 끝에서 왔으니거니와 솔로몬보다 더 큰 이가 여기 있느니라. 더러운 귀신이 사람에게서 나갔을 때 물없는 곳으로 다니며 쉬기를 구하되 쉴 곳을 얻지 못하고 이르되 내가 나온 내 집으로 돌아가리라 하고 하오니 그 집이 비고 청소되고 수리되었거늘 이에 가서 저보다 더한 독한 귀신 7을 데리고 들어가서 가니 그 사람의 나중 형편이 전보다 더욱 심하게 되니라. 이 결악한 세대가 또 이렇게 되리라. 예수께서 우리에게 말씀하실 때 그의 어머니와 동생들이 예수께 마을에 밖에 섰더니 한 사람이 예수께 여짜오되 보소서 당신의 어머니와 동생들이 당신께 말하려고 밖에 선대를 하니 말하던 사람에게 대답하여 이르되 누가 내 어머니며 내 동생들이냐 하시고 손을 내며 제자들을 가리켜 이르되 나의 어머니와 나의 동생들을 보라. 누구든지 하늘에 계신 내 아버지 뜻대로 하는 자가 내 형제여 자매여 어머니니라 하시더라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 가장 큰 복, 가장 큰 죄입니다. Сегодняшняя тема проповеди самое большое благословение и самый большой грех. 오늘 우리 베리 집사님이 기도했습니다만 카자흐스탄 독립기념일이죠. Сегодня Берег Тифсани молился, говорил, что сегодня праздник это независимость Казахстана. 그것도 중요하지만 정말 우리가 죄에서 해방받았다는 것이 가장 중요합니다. Но на самом деле еще важнее то, что мы с вами получили освобождение от наших проблем и проклятий. 엉망 죄악 가운데 묶여 있었던 저희 가문에서 해방받았다는 것이 가장 중요합니다. То есть то, что мы с вами получили освобождение от того родового проклятия, которое пришло к нам, вот это и настоящее освобождение. 우리 힘으로는 해결할 수 없는 저 사단의 권세 아래 있는 종노릇을 해방받았다는 것이 가장 중요합니다. То, что мы с вами получили освобождение из рук сатаны, которые никогда не смогли освободиться, вот это и настоящее освобождение. 육신적인 것도 중요하지만 영적인 것이 더 중요합니다. Конечно, важно, что мы плотские имеем две независимости, но важно, что мы духовно с вами освободились. 오늘 예수와 바리새인 대화 가운데서 저희들이 정말 중요한 골자를 잘 이해하겠습니다. И сегодня нужно очень хорошо понять, что говорил Иисус относительно фарисеев. 지금 바리새인들이 예수님께 물어본 것은 굉장히 육신적인 질문이었습니다. И фарисеи задают Иисусу вопрос, но всегда у них только плотские вопросы. 그러나 예수님이 관심이 육신적인 게 있지는 않지만은 더 중요한 영적인 부분을 말씀하고 있는 것입니다. Но ответ, который дает Иисус, он никогда не говорит плотской, то есть это говорит духовный ответ. 오늘 38절 한번 다시 봐보시기 바랍니다. Еще раз давайте посмотрим. 바리새인들이 예수께 나와서 Когда 굉장히 некоторые 교만한 сказали, 모습으로 учитель, хотелось бы нам видеть от тебя знамения. 바리새인들이 예수님께 나와서 굉장히 교만한 모습으로 표적을 보이라고 했습니다. Когда некоторые из книжников и фарисеев сказали, учитель, хотелось бы нам видеть от тебя знамения. 그 말을 하는 데는 배경이 있습니다. То есть есть форм, почему они говорят таким образом. 바리새인이라는 조직은 굉장히 막강합니다. Потому что сама система фарисеев, она была на то время очень сильной, могучей. 그것을 마음에 품고 한 이야기입니다. То есть, имея такое положение, фарисеи с этой точки зрения, с этой гордости, они говорят, 예수님께서 가난한 사람을
예수님께서 사람을 살리기 위해서 가난한 모습으로 지금 오셨습니다. Потому что Иисус пришел на эту землю спасать, получается, как будто бы только бедных людей. 그걸 눈치채지 못한 바리새인들이 뭔가를 지금 빈정대면서 하는 이야기입니다. То есть фарисеи, которые не поняли, зачем пришел Иисус Христос, задают такие вопросы. 그러면서 38절에 표적을 보여달라고 이야기를 합니다. Поэтому хотелось бы иметь от тебя знамения. 그때 예수님께서 악하고 음란한 세대가 표적을 구한다고 했습니다. И поэтому он сказал, что злой род вы хотите всегда искать только знамения. 그래서 요나의 표적밖에 보일 것이 없다고 했습니다. Он сказал, что не будет другого знамения, кроме знамения Ионы. 여기 앉아 계신 여러분들도 요나가 누군지 아시죠? А все ли знают, кто такой Иона пророк? 그러면 제자와 바리새인들도 요나가 누군지를 알고 있습니다. И поэтому ученики и фарисеи тоже все знали, кто такой Иона. 고기 뱃속에서 3일 만에 살아난 것처럼 인자도 그렇게 되리라고 이야기를 했습니다. То есть это тот человек, который находился в чреве у кита 3 дня и 3 ночи. 이 사람들이 전혀 알아듣지를 못합니다. Но они не понимали, что это значит, что он почему там находился. 하나님이 우리를 구원하기 위해서 예수 그리스도를 보냈는데 이 사람들이 지금 알아듣지를 못하고 있는 것입니다. Другими словами, Господь говорит, что Бог послал нам Иисуса Христа, чтобы спасти нас, но люди не понимают, о чем Он говорит. 그래서 예수님께서 이런 말씀을 И 했습니다. поэтому Иисус говорит. 악한 르네이보다 너희들이 더 악하다. Поэтому Он говорит, что вы на еще злейший род, лукавые прелюбодеи. 그리고 남방보다 더 악하다고 이야기를 했습니다. И также Он говорит, что вы постоянно ищете только знамения. 르네이 사람들은 요나의 말씀을 듣고 해결했습니다. Он говорит, что вы еще злее, чем ниневитяне, потому что они послушали и пророка Ионы и покаялись. 그리고 남방의 사람들은 하나님의 말씀을 들으려고 솔로몬에게 왔습니다. И потом люди пришли для того, чтобы послушать слово к Соломону царю. 그런데 너희들은 그보다 더 악하다. Но вы еще злее, чем они, потому что вы не слушаете. 그러면서 또 예수님께서 그들에게 이해하지 안 되는 이야기를 했습니다. И поэтому Он говорит следующие слова. 그게 43절 45절입니다. 43, 44, 45. 다시 한번 43절에서 45절을 Давайте мы вместе 읽어보겠습니다. прочитаем 43, 44, 45. 더러운 귀신이 사람을 나가는데 더러운 것을 얻으며 시를 구하되 시는 꼴을 얻지 못하고 이 일을 내가 나오는 내 힘으로 나가고 그 지키들과 청소되고 그들이었던 예수께서 저보다 일곱 귀신을 나사사라 그 사람의 나중에 편이 더 심하게 되리라 이 악한 세대가 또한 이렇게 되리라. 알아듣지 못하는 말을 예수님께서 또 하실 것입니다. И опять Иисус говорит слова, которые непонятны фарисеям. 여기에서 오늘 저와 여러분들의 중요한 약속을 붙잡아야 합니다. И сегодня здесь, в этих словах, мы с вами должны найти очень важный ответ. 육신적인 것도 중요하지만 예수님께서 지금 영적인 이야기를 하고 계십니다. Конечно, важна и плотская наша жизнь, но намного важнее духовная наша жизнь. 여러분이 예수 믿고 응답을 받았다. Потому что верим в Иисуса, мы с вами уже получили ответ. 그것은 중요하지만 기초에 불과합니다. Но, может быть, это и важно, но это всего лишь является нашим основанием нашей жизни. 우리 기독교가 그런 식으로 흘러가면 안 됩니다. Если христиане будут идти только опираясь на это будет неправильным течением. 어떤 사람은 응답을 많이 받았다고 교만하게 간증을 합니다. 그러나 그것은 기초에 불과합니다. Я получаю очень много ответов, но все эти ответы являются лишь только нашим основанием. Это не есть наша истинная жизнь. 지금 예수님이 말씀하시는 것은 그 정도가 아닙니다. И то, что говорит сейчас Иисус, это не только об этом. 45절에 아주 중요한 이야기를 했습니다. 45 стихе. 이에 가서 저보다 더 악한 귀신을 데리고 와서 들어가니 그 사람이 나중에 형편이 전보다 못하다. Когда идет и берет с собой 7 других духов, злейших себя, и водя живут там, и бывает для человека того последнего хуже первого, так будет и с этим злым родом. 이 말은 무슨 말인가 하면 О чем это речь? 우리 인간이 영적인 것을 알지 못하고 자꾸만 돌을 닦고 열심히 하면 더 큰 문제가 오는 것입니다. Говорится о том, что человек на самом деле духовное существо, но если он не понимает это и постоянно будет поклоняться только бесам, то он будет иметь такие проблемы, проклятия. 100만 원을 주고 구슬을 했더니 더 큰 문제가 왔습니다. Человек заплатил $1000 и пошел к шаманке для того, чтобы она погадала ему, но после этого к нему еще больше проблем. 해결되는 것 같은데 결국 더 큰 문제가 Вроде бы 왔습니다. казалось, что его проблема уже как-то решится, но через какое-то время еще больше проблем. 그래서 또 500만 원짜리 구슬을 합니다. Теперь ему говорят, что уже надо на 5000 заплатить для того, чтобы она изгнала беса. 그걸 하고 나니까 또 해결되는 것 같습니다. Сейчас вроде бы он заплатил 5000, и шаманка ему прошаманила опять. Вроде бы проблема, кажется, как решилась. 그러나 더 큰 문제가 왔습니다. Но еще пришла хуже проблема. 그러니까 악한 세대 이렇게 되리라고 이야기합니다. И потом говорится, что со злым родом будет таким образом. 지금 사실 바리새인들하고 예수님하고 그 대화가 사실적으로 이루어지지를 않고 있습니다. Другими словами, фарисеи Иисуса, они даже не понимают. Фарисеи не понимают того, что говорит им Иисус. 바리새인들은 육신적으로 먼저 출세하는 것과 내가 지금 성공해야 할 부분을 이야기하고 있는 거고 Фарисеи говорят только о том, что человек должен иметь успех в своей жизни, они говорят только о плотском. 예수님은 그것이 뛰어넘은 영적인 부분을 지금 Но 이야기합니다. Иисус это все превознемогает и говорит о том, что нужно говорить о духовном, что есть духовное.
духовной жизни. 우리가 출세하고 성공해야 하는 거 그건 기초입니다. То, что мы должны с вами возрасти, иметь успех в этой жизни, это есть основание нашей жизни. 여러분이 사업을 잘해야 된다가 아니고 그것은 당연히 될 수밖에 없는 기초입니다. То, что наш с вами бизнес должен быть не просто хорошо, он естественно должен быть хорошо, но это не является целью нашей жизни. Это есть естественно, что должно быть в нашей жизни, оно является просто основанием. 먼저 여러분들이 알아시게 영적인 부분이 되어지면 됩니다. Но что мы должны знать в первую очередь, то, что духовное благословение сначала мы должны получить. 이 영적인 부분이 되어지면은 사업의 성공은 절대적으로 되어질 수밖에 없습니다. Если вы получите духовное благословение, то ваш бизнес он получится сам собой. 우리는 잘 되는 것이 목표가 아닙니다. Поэтому цель нашей жизни не то, чтобы хорошо получился 우리 бизнес. 기독교 신자의 목표는 다릅니다. И поэтому смысл веры, смысл верующей жизни христиан, он отличается от обычных людей. 내가 훌륭한 대통령이 되겠다. 그것은 기독 신자의 목표가 아닙니다. Я стану, допустим, великим президентом. Не это является целью верующей жизни. 복음을 정말로 안다면은 훌륭한 대통령이 되게 되어 있습니다. Если вы на самом деле глубоко познаете Евангелие, то Бог сам поставит вас президентом. 그리고 그 대통령이 국가의 영적인 문제를 해결할 수 있는 것이 기독교 대통령입니다. И он поставит такого президента, который сможет решить духовные проблемы всей страны. 불신자 같은 똑같은 수준에 있는 그것은 기독교 수준이 아닙니다. Потому что наш с вами уровень такой уровень, как уровень верующего человека. 여러분들이 지금 밥 먹기 힘듭니까? Может быть, вам сейчас трудно жить? 그건 빨리 하나님의 계획을 찾아내라고 정신 차리라는 사인입니다. Если есть какие-то проблемы в вашей жизни, сложности, тогда это Божий шанс, чтобы вы нашли то, что хочет Бог сказать вам через эти 그걸 проблемы. 오랫동안 위로받으려고 하는 그 자체가 잘못된 것입니다. Если вы думаете, что это всего лишь, вам нужно, если вы ждете, что вот в этих трудностях проблемах вы будете на кого-то надеяться, то это неправильно. 그것은 얻는 정신을 차리시고 그것을 오랫동안 위로받으려는 게 아니라 하나님의 계획이 뭔지를 찾아내시고 Нужно духовно подтвердиться и в этих проблемах найти Божий план быстро. 기독교 신자가 직장에서 성공해야 한다. 그 말, 성공을 하지 않으면 안 된다. 그 말이 아닙니다. То есть мы не говорим, что христиане должны обязательно в своих рабочих местах иметь победу. Это не о том, что они должны обязательно иметь победу. 여러분은 하나님의 자녀이기 때문에 성공하게 되어 있습니다. Из-за того, что вы человек Божий, само собой разумеется, что вы будете иметь победу над 성공을 안 하는 데는 하나님의 더 큰 계획이 있을 뿐이지 못하는 것이 아닙니다. Если у вас что-то не получается, это не значит, что вы не можете достичь успеха, это значит, что у Бога есть еще больше планов. 그런 것이 목표가 아니라는 말입니다. Другими словами, успех это не цель нашей с вами 그 정도 жизни. 같으면 예수 믿을 이유가 없습니다. Если бы мы жили бы только для того, чтобы иметь какой-то успех, тогда нам не нужно было бы верить вообще в Иисуса Христа. 그렇죠? Также, 예수를 믿어봐라 물질의 축복을 받는다. 그러면 부자들이 예수를 믿어야 할 이유가 하나도 없지 않습니까? если вы, допустим, говорили, верите в Иисуса Христа, тогда вы будете богатым, тогда богатым людям тогда незачем было бы верить, потому что они и так уже богатые. 예수 믿어봐라 성공하다. 그렇게 깨달은다면은 저 성공자들이 예수를 믿을 이유가 없다니까요. Если мы с вами будем проповедовать так, что верьте в Иисуса, когда вы будете успешны, тогда люди, которые уже имеют успех, тогда им зачем тогда верить в Иисуса? 여러분이 알고 있는 기독교는 그런 수준이 아닙니다. И мы с вами должны поймать правильно, кто такие христиане. 지금 바리새인과 예수님하고 전혀 대화가 안 되고 있습니다. И сейчас на самом деле мы с вами видим, что и фарисеи, и Иисус, они не понимают, что говорит им Иисус. 그들의 수준이 육신적인 게 있기 때문에 영적인 말을 알아듣지는 못합니다. Потому что их уровень плотской, поэтому они не понимают духовных вещей, которые говорит им Иисус. 마침 오늘날 세대가 똑같습니다. И сегодняшняя эпоха, в которой мы с вами живем, она точно такая. 이 악한 세대가 또한 이렇게 되리라고 했습니다. Эпоха зла, она тоже находится в этом же положении. 이야기를 한참 하고 있는데 46절에 보니까 밖에 누가 찾아왔다고 이야기합니다. Иисус объяснял им очень долгое время, вдруг в 46 стихе написано, что кто-то подошел к нему и сказал. 47절에 보니까 모친하고 동생들이 할 말이 있어서 왔다고 했습니다. Сказали, что пришла твоя мама и пришли твои братья, чтобы поговорить с тобой. 그때 예수님이 굉장한 매정할 정도로 말씀을 하십니다. Но Иисус говорит очень странный ответ, который люди не могли 뭐라고 понять. 이야기합니까? Что он сказал? 누가 내 묘친이며 내 동생이냐고 했습니다. Он говорит, кто же моя матери, кто же мои братья? 그러면서 50절에 보니까요. И 50 стих. 누구든지 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 하는 자가 내 형제요 자매요 모친이라고 60 стих он 하시더라고요. говорит, что тот, кто будет исполнять волю Отца моего Небесного, тот мне брат и тот мне сестра и мать. 언능 들으면 굉장한 매정한 소리로 들릴 수가 있습니다. Когда мы так просто читаем с вами, немножко непонятно, о чем же это речь. 그러나 예수님이 그런 뜻으로 이야기하신 것이 아닙니다. Но Иисус говорит не в этом смысле. 지금 찾아온 모친과 동신은
동생들은 육신적인 이유로 찾아왔습니다. И сейчас к нему пришли его мама, его братья, которые родились от них же, и они пришли, потому что у них какие-то плотские проблемы. 그걸 찾아왔다고 전해주는 그 사람도 육신적인 이유로 지금 전달을 하고 И человек, который передает, что вот пришли твои мамы, пришли твои братья, он тоже имеет в виду плотские вещи. 즉 바리새인들 수준하고 똑같습니다. То же самое, что уровень фарисеев. 그런 의미에서 예수님께서 누가 내 모친이며 형제냐고. И поэтому сейчас Иисус спрашивает, кто же моя мать или кто же мои братья? 하나님의 뜻대로 행하는 자가 내 형제요 자매니라. И он говорит, те, которые исполняют волю Отца моего Небесного, это моя 이런 мать. 육신적인 수준을 가지고 있으니까 이 말을 알아들을 수가 없습니다. Из-за того, что люди имеют плотские мысли, поэтому они не могут знать, что говорит Иисус. 이 말은 예수님이 인정도 없고 눈물도 없고 매정하다는 그런 뜻이 아닙니다. Это не о том говорится, о том, что для Иисуса ничего не важно, все остальное плотское наше. 정말 육신적인 수준으로 바라보니까 거기에 대한 비난하는 소리입니다. Но он говорит о том, что люди никак не могут духовных вещей, а на все смотрят только по плотским. 저와 여러분이 신앙생활을 하는 굉장히 중요한 비밀들이 오늘 성경 말씀입니다. И поэтому для того, чтобы нам правильно вести свою верующую жизнь, в Библии написано очень много тайн. 그래서 오늘 말씀을 붙잡고 가장 기도하시면서 해답을 찾는 시간 되시기를 예수님으로 И поэтому сегодня, читая слово, я желаю, чтобы вы получили ответы на свои молитвы. 공부를 아무게 하라는 말이 아닙니다. Это не говорится о том, что нужно просто учиться, 생을 걸고 공부해야 합니다. но нужно полагать свою жизнь ради учебы. 우리가 직장생활 사업을 아무렇게 하라는 말이 아닙니다. И не о том, чтобы как попало вести верующую жизнь, как попало где-то работать. 제일 잘해야 합니다. Но нужно, чтобы вы были самым лучшим на своем месте. 그것은 가장 기초입니다. Потому что это есть основа нашей жизни. 우리가 하려는 목적은 따로 있습니다. Но цель нашей жизни совсем другая. 밥 먹고 사는 것이 우리의 내용이 아닙니다. Мы живем не для того, чтобы просто жить и питаться хорошо и одеваться 그것은 хорошо. 우리의 기초입니다. Это есть основание нашей жизни. 요셉이 노예로 갔더니 그 집이 복을 받았다. 그것은 기초입니다. И Иосиф благословение получил весь дом, где находился Иосиф. Это само собой разумеется, все их начало. 요셉이 그 집안의 여호와를 설명한 것이 가장 큰 수준입니다. Потому что он в этом доме у фараона говорил об Иисусе Христе. 요셉이 왕궁으로 들어가니까 애굽이 복을 받았다. 그건 아주 기초입니다. И когда мы с вами говорим, что Иосиф попал в Египет, поэтому царство получило благословение, это есть всего лишь начало, 그걸 основа. 못 깨닫는 애국 사람들은 결국 구원을 받지 못했습니다. И поэтому египтяне этого не поняли. 여러분 정말 우리의 기초를 가지고 내 수준을 올려놓지 마시고 И поэтому нельзя с нашей точки зрения на все смотреть и оценивать. 오늘 말씀을 영적인 수준에서 받으시기를 예수님으로 И 축원합니다. Иисуса желаю и благословляю, чтобы вы с точки зрения Бога могли смотреть на все. 정말 하나님의 말씀을 붙잡고 기도하면서 응답받는 시간 되시기를 И чтобы это 예수님으로 было время, когда действительно слушая Слово, имели духовное. 이 말씀을 붙잡는 순간 여러분의 모든 영적인 문제가 해결받게 되어 있습니다. Потому что когда вы будете слушать Слово и понимать, тогда у вас будут решаться ваши духовные проблемы. 그러면 하나님의 자녀 예수 그리스도와 함께하는 가족은 어떤 축복을 받는지 한 세 가지로 정리해 보겠습니다. И давайте теперь напишем три основные вещи. Какое же имеет благословение семья, которая получила это благословение? 첫 번째입니다. Первое. 사실적인 것을 보는 눈이 있어야 합니다. Должны быть духовные глаза, которые могли бы видеть факты. 육신적인 사실도 정확히 볼 줄 아는 눈이 있어야 합니다. То есть должны быть духовные глаза, которые могли бы видеть факты. 우리 기독교인들은 육신적으로도 성공해야 합니다. Потому что и в плотской жизни христиане должны иметь победу. 왜냐요? Почему? 왜요? 복음을 전해야 하는 하나님의 자녀이기 때문에 Потому что мы человека Божия, которые должны передавать Евангелие. 여기에 사업하신 분 계시면 기도하시면서 사업에 성공하시기 바랍니다. И те, которые занимаются здесь бизнесом, я желаю, чтобы через молитву вы могли заниматься бизнесом для того, чтобы иметь успех. 아멘. 여기 우리 학생들 있으면 얼마만큼 기도하면 되느냐? Если здесь есть ученики, то насколько должны вы молиться? 공부가 되도록 기도하시기 바랍니다. Молиться для нас только, чтобы ваша учеба была хорошо получалась. 아멘. 여기에 병든자 있으면 어떻게 기도해야 하느냐? Если вы болеете, то как вы должны молиться? 건강이 회복하도록 기도하시기 Молитесь, 바랍니다. чтобы вы могли восстановиться в здоровье. 여러분 육신적 것이 잘못되라는 말이 아닙니다. То есть это не значит, что вы что-то сделали плохо. 오히려 예수 믿는 우리는 육신적으로 더 정확히 알아야 돼요. Это значит, что мы, те, которые верим в Иисуса Христа, мы должны еще лучше понимать, что такое есть плоть. 지금 이 바리새인들은 육신적으로 정확히 알지 못했습니다. Фарисеи на самом деле не понимали плотских вещей, духовных не могли это отвечать. 그 본문의 배경을 설명해 드리겠습니다. Даже если посмотреть на фон, который они имели. 이스라엘 민족은 로마에 지금 속국되어 있습니다. Вы знаете, что это было время, когда израильский народ находился в плену Рима. 로마에 속국된 이 바리새인들이 지금 교만한 상태로 예수님께 나와 Фарисеи, 있어요. которые даже находились в этом положении, и то они настолько были горды. 지금 이들이 교권에 물들어 세계를 내다보지 못하고 그 교권 안에 묶여 있는 것이에요. То есть они были настолько связаны к этой церковной власти, что даже абсолютно не видели ни своего положения, ни всего 그 мира. 좁은 이스라엘 땅에 지금 귀신들이 활동하고 귀신의
연양 안에 있다는 것을 알지 못하고 있는 Даже они не понимали, что бесы, они абсолютно захватили всю израильскую страну и не видели этого. 그러면 그들이 어떤 결과가 И 오느냐? поэтому какой же результат был? 육신적인 걸 정확히 알지 못했다는 결론이 나옵니다. Другими словами, даже по-плотски они ничего не понимали. 육신적으로 바리새인들이 자랑할 것이 있느냐? 없습니다. Было ли что-то, чем они могли похвалиться, хотя по-плотски не было этого? 전혀 지금 속국된 상태이고 Это было положение, когда они были в плену полностью. 기독교에 대해서 자랑을 전달할 수 없는 지금 노예 상태인데 Они были в положении рабов, которые даже не могли передать веру. 그들이 교권이라는 힘을 가지고 지금 예수님 앞에 나와서 교만하게 И 이야기합니다. имея ту власть, что они являются фарисеями, поэтому они предстали перед Иисусом и так разговаривали с ним. 그래서 저와 여러분은 오늘 육신적인 부분을 정확히 볼 수 있는 영안이 열리십니다. Я должна, чтобы у вас появились духовные глаза, для того, чтобы вы могли увидеть духовные вещи. 여러분의 현장, 직장, 여러분의 사업, 학업 정확하게 알아야 됩니다. Потому что вы должны хорошо знать ваше положение на вашей учебе, ваших рабочих местах. 그것이 응답의 첫 번째입니다. Потому что это есть первый ваш ответ. 하나님의 자녀는 육신적인 사실도 정확히 알아야 됩니다. И чадо Божие, он должен также и плотские вещи хорошо понимать. 여러분이 공부가 안 된다면 어디서부터 안 되는지 기초를 정확히 알게 되면 Если что-то не получается учеба, значит вы должны начать за это молиться для того, чтобы понять, почему это не получается. 여러분이 직장 지금 사업을 하는데 안 되면 어디가 안 되는지 그 기초를 정확히 알게 Если вы 되시면 занимаетесь бизнесом, у вас что-то не получается, ваше бизнес, вам нужно за это молиться для того, чтобы понять, в чем причина того, что не получается. 이런 사람들이 많이 있습니다 보면은 Очень много есть таких 어떤 людей. 사람은 500억, 1000억, 2000억 그렇게 이야기합니다. И многие люди говорят о больших цифрах, допустим, 5 миллионов, 10 миллионов и так далее, когда занимаются бизнесом. 그런 사람들하고 이야기하면 돈 10억은 돈도 아닙니다. Тогда для этих людей 10 миллионов это даже не деньги. 그런데 그 생활을 보면 맨날 돈 빌려놓다는 Но когда вы знаете, как они живут по-настоящему как нищими, даже 10 нет в кармане. 왜요? Почему? 허황된 꿈을 꾸고 있어요. Ну, потому что они на самом деле не живут реально свою жизнь, они постоянно в облаках летают. 이 사업을 하면 2000억이 на온다. Ой, если у меня получится этот бизнес, то я там заработаю миллионы. 이번 일만 성공하면 500억이 나온다. Вот только вот эта сделка у меня получится, я заработаю, допустим, 10 миллионов долларов. 장로님 다음 주는 좋은 일이 있을 것입니다. И на следующей неделе, пресвитер, у меня обязательно будут хорошие дела. У меня обязательно все получится. 그런 사람 보면은 참 고생 많이 하겠다는 생각이 듭니다. И когда я смотрю таких людей, которые приходят ко мне и говорят такие вещи, я думаю, что 평생 고생합니다. всю свою жизнь, наверное, придется этим людям. 그런데 그들의 말 끝에 말이 또 더 중요합니다. И в конце что они говорят? 내가 돈을 벌으면 교회를 세우겠습니다. Когда я заработаю много денег, я поставлю. 내가 돈을 벌으면 세계 복음에 쓰임 받겠습니다. Если я когда заработаю много денег, я буду использован Богом во всемирной организации. 끈 말은 좋지만 시작은 틀렸죠. Конечно, может быть и хорошо, что они так говорят, но начало их жизни совсем неправильное. 이 사람이 지금 뭔가를 잘못 알고 있어요. Другими словами, этот человек что-то не понимает в своей жизни. 이 사람이 지금 헌 신발을 신고라도 노가다에 나가야 하는 것이에요. И поэтому даже если у него нечего делать, но он все равно должен выходить и просто работать, а не просто сидеть и мечтать об этом. 이 사람이 지금 뭔가를 허황된 꿈에서 사는 거다. Другими словами, он находится в таких мечтах, которых на самом деле нереальные мечты. 정말 우리가 하나님의 자녀가 맞다면 여러분 육신적으로 반드시 성공해야 하기 때문에 육신적인 부분을 정확히 보셔야 돼요. Из-за того, что мы с вами чадо Божие, то естественно в плотской нашей жизни, в физической жизни мы должны иметь успех, это не является нашей целью, это всего лишь наше начало и основа, поэтому вы должны тоже понимать и плотские вещи, плотские факты. 저 아는 어떤 분은 굉장히 성공을 했습니다. Я знаю одного человека, который очень имеет большой успех. 그런데 그분은 자기가 초등학교 중퇴했다고 이야기해요. Но он говорит, что я не закончил, у меня нет высокого образования, я закончил только среднюю школу. 자기 배경도 시골이라고 이야기합니다. Он говорит, я даже не в городе родился, я родился в деревне. 자기를 정확하게 본 것입니다. То есть он знает точно свое положение. 그래서 자기는 하나님께 영광을 돌리기 위해서 저 밑바닥부터 시작하겠다고 시작을 했습니다. Я благодарю Бога за то, что Он помог мне даже с этого самого низа, с самого дна подняться. 흰 신발 신고 저 노가다에 시작한 것입니다. Даже вот когда у меня не было обуви, я одевала прямо обувь и ходила, 지금은 работала. 아주 성공해서 큰 집을 두 채나 사봐가지고 Этот человек сейчас на сегодняшний день имеет огромный успех. 장로가 되어 아주 신앙생활을 잘하고 И сейчас он 있습니다. стал пресвитером и идет очень правильно. 언제든지 자기를 정확하게 보고 있습니다. И поэтому нужно даже физически правильно смотреть. 이 사람이 주일이 되면 주일학교 와서 모든 헌신을 하고 Когда приходит воскресенье, это приходит для того, чтобы детям передавать. 하나님 앞에 최고의 영광을 돌리는 삶을 살아요. Вот это жизнь, когда человек воздает Богу всю славу. 이처럼 자신을 정확히 봤다는 И 것이죠. поэтому он правильно увидел себя. 여러분 정확하기만 하면 돈을 법니다. Если вы будете точны, то вы сможете 여러분이 заработать. 사실대로 본다면 세상에서 성공하게 됩니다. Если вы будете на самом деле видеть факты так, как они есть, то вы будете иметь успех. 절대 어렵지 않습니다.
И поэтому вы должны это... 들리게 보았기 때문에 그렇습니다. За то, что люди неправильно понимают, 틀린 말을 들었기 때문에 그렇습니다. то, что они неправильно услышали. 그렇기 때문에 틀린 행동을 하니까 어려운 것입니다. Из-за того, что у них неправильное понимание, поэтому они неправильно поступают. 세상은 매정하기 때문에 틀린 행동을 막지 않게 되어 있습니다. И потому что этот мир, он идет по своим правилам, поэтому если вы не можете этого увидеть, то вы будете не попадать. 지금 우리 대학생, 청년, 중고학생들은 이것을 먼저 배우시기를 예수님으로 축원드립니다. И мне Иисус Христос благословляет всех учеников, всех учащихся, всех 특히 남의 말 전할 때 더 잘 확인하고 사실대로 하시기 바랍니다. Особенно, когда вы что-то говорите кому-то или говорите о ком-то какие-то слова, вы должны точно знать эти факты. 여러분이 그냥 그 말 듣고 전달하지 마시고 Нельзя просто так от кого-то услышать. 사실적으로 확인하시고 그 말을 Нужно 전달하시고 обязательно проверить, точны ли слова на 그런 самом деле. 습관이 여러분들에게 있기를 예수님으로 Иисус 축원드립니다. благословляет, что у вас были такие. 여러분의 학벌이나 학년이 얼마나 되는지 그것은 별로 중요하지 않습니다. Совсем не важно, какое вы имеете образование или чему вы научились. 학벌이 좋으면은 여러분이 보는 방향이 좀 넓을 수는 있겠죠. Конечно, если вы получили много образования, то просто ваш взгляд будет немножко другой, вы будете видеть более широко. 그러나 여러분이 무슨 일을 하든 정확하게 사실대로 하면 역사가 일어나게 돼요. Но самое важное, чтобы вы не делали, чтобы вы видели факты, которые вы имеете перед собой. 그래서 하나님의 자녀인 저희들은 정말 육신적인 부분도 정확히 보시기를 И 예수님으로 поэтому мы являемся чадами Божьими, желаю, чтобы даже плотские вещи мы могли правильно понимать. 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이시라고 고백한 그 장소를 여러분이 어딘지 아십니까? Знаете вы, где это место, где мы с вами исповедуем, что Ты Христос, Сын Бога Живого? 가이사 빌립보라고 이야기했습니다. Там было написано Кесарии Филипповой. 이스라엘을 장악하고 있는 가이사 황제. Кесария Филипповой, то есть это тот царь, Кесарь, который в свое время тоже держал в своих руках сильно Израиль. 거기에 야합한 빌립보. И это Филипп, это место, где жили только самые нищие бедные люди. 그래서 그 지역을 갈리사 И 빌립보라고. поэтому это место называется Кесария Филипповой. 사람들이 만들어서 지어낸 이야기입니다. Это место, которое назвали так люди. 무슨 말입니까? Что это значит? 그 비통한 현장에서 바리새인들이 깨닫지 못한 것을 물어봤다는 것입니다. И поэтому они спросили у людей, у фарисеев, но те люди, которые даже жили в этом районе, которые были необразованы, они то это знали, сущность. 그 육신적으로 애통하고 노예된 그 장소에서 예수님이 영적인 부분을 물어봤다는 것입니다. На этом месте, где люди имели духовные проблемы, что же сказал им Иисус? 사람들이 나를 누구라 하느냐? Он спросил, за кого люди почитают? 너희는 나를 누구라 하느냐? За кого люди почитают меня? 그때 베드로가 대답하여 가로되 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이시라고 Ты 했습니다. тогда сказал, что ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 그때 바요나 시몬아 너가 복이 있구나. И тогда Иисус сказал ему, что блажен ты, Симон, сын Ионин. 무슨 말입니까? Что это значит? 가장 육신적인 현장에서 가장 영적인 대답을 한 것입니다. Значит, что абсолютно это место, где настолько люди живут плохо, но ты в этом таком нищем месте ты понял духовные вещи. 여러분이 기독교의 성공의 비밀이 여기에 있습니다. Вот в этом находится тайна успеха. 지금부터라도 됩니다. И даже если сейчас вы начнете это, еще не поздно. 지금부터라도 사실대로 보면 됩니다. Достаточно вам нужно сейчас увидеть факт. 지금부터라도 여러분의 눈과 귀가 정확하면 됩니다. Достаточно, чтобы ваши уши и ваши глаза были точны. 아무리 망해 있을지라도 아무리 큰일을 해도 지금부터 하시기 바랍니다. Даже если вы находитесь на самом дне, чтобы сейчас вы имели новое начало. 아멘. 아멘. 누가 와서 말을 해줄 때도 잘 들으시기 바랍니다. Даже если кто-то что-то говорит, вам нужно внимательно слушать. 그 사람 말을 그대로 들으면 안 됩니다. Нельзя просто так принимать все слова. 반드시 자기의 감정, 자기의 견해를 가지고 이야기하기 때문에 그렇습니다. Потому что обязательно люди, когда что-то даже передают, они передают через свои чувства. 그게 맞는 말이라 할지라도 자기 견해를 가지고 이야기한 것입니다. И даже, может быть, если это и правильно, то они говорят со своей точки зрения. 그래서 정말 하나님의 자녀 여러분은 육신적인 부분을 정확하게 보는 영안이 아니시기를 И 예수님으로 поэтому 축원합니다. им Иисус, я желаю, чтобы у вас сквозь духовные глаза и понимание. 그러면 어떤 사람은 하나님의 자녀가 되면 육신적인 것은 필요 없다고 생각하는데 그것은 아닙니다. И люди, которые говорят, ну тебе духовное, поэтому нам не нужна плотская жизнь, на самом деле это неправильно. 오히려 정확하게 보셔야 합니다. Наоборот, мы еще точнее должны видеть плотские вещи. 사실증을 볼 줄 아는 영안이 아니시기를 예수님으로 Иисус, я желаю, 축원합니다. чтобы то есть духовные глаза, которые вы могли бы видеть факты. 아멘. 제가 부탁드립니다. Я прошу вас. 자신의 모습을 사실적으로 보시고 가장 밑바닥부터 다시 도전하시고 Вам нужно посмотреть на самого себя, и нужно подняться из этого, из самого низа. 허황된 꿈 버리시기 바랍니다. Нужно оставить все свои мысли какие-то, все ваши мечты. Не нужны. 여러분 허황되게 5천억, 2천억, 3천억 그것이 문제가 아닙니다. Потому что совсем не важно, что будет, когда мы заработаем с вами 10 миллионов или 100 миллионов.
다음이 잘 됐거나 여러분 그게 문제가 아닙니다. Важно не что будет завтра. 지금 저 밑바닥에 내려가서 다시 А 도전하시오. важно, чтобы сейчас я это понял, свое положение, и начал с самого начала. 아멘. 그걸 여러분의 자녀들에게 보여주세요. Вы должны показать это своим детям. 그걸 여러분의 자녀들이 볼 수 있도록 행동하시기 바랍니다. Вы должны так поступать, чтобы ваши дети видели, как живут 자꾸 родители. 사실적으로 눈이 열리지 않고 허황된 꿈을 꾸지 마시고 Если вы не будете видеть факт, если вы будете постоянно только находиться в облаках, 내가 한국에서 손님이 오는데 이분들만 들어오면 나는 2천억을 번다. сейчас в Корее приедут какие-то гости, вот только они приедут и сразу я заработаю миллионы. 내가 볼 때는 참 고생하게 생겼다고 생각합니다. Но мне кажется, этому человеку еще долго нужно будет мучиться и страдать. 저 밑바닥에 내려가서 사실적으로 다시 시작하시기를 Нужно 예수님. спуститься с самого низу и начать с самого начала. 왜요? Почему? 여러분은 하나님의 자녀이기 때문에. Потому что вы чадо Божье. 왜요? 여러분은 반드시 승리할 수밖에 없는 신분이기 때문에. Потому что у вас такое духовное положение, что вы просто не можете не иметь успеха. 그리고 하나님의 여러분과 항상 함께 하시기 때문에. И еще потому, что Бог всегда пребывает вместе с вами. 아멘. 정말 사실적인 볼 줄 아는 영안이 되시기를 예수님으로 И 축원합니다. Иисуса благословляю, чтобы у вас есть духовные глаза, которые могли видеть факты вашей жизни. 아멘. 두 번째입니다. Второе. 영적인 사실을 알아야 합니다. Нужно видеть духовные. 하나님의 자녀 참된 축복을 받으면 영적인 사실을 먼저 알아야 합니다. То есть вы чадо Божье, поэтому вы должны видеть, что вы уже получили. 오늘 예수님께서 굉장한 이야기를 하셨습니다. И поэтому Иисус сегодня говорит. 영적인 것 중에 우리가 반드시 알아야 될 것이 43절, 45절입니다. И из того, что мы с вами имеем духовную жизнь, мы должны знать 44-45. 영적인 것을 알지 못하면 본인도 모르게 43절에 더러운 귀신들이 건드린다고 Если 했습니다. вы не будете знать духовных фактов, даже вы не будете знать того сами, 43 стихе написано, что 여러분이 если это 모르고 духовный аспект, 제사를 지내지만 그때 귀신들이 몰려오는 것입니다. потому что когда мы не понимаем духовный факт и что-то творим, вот тогда приходит к нам бес. 여러분이 모르고 고사를 지내는 것이지 그것은 귀신들을 유래하는 것입니다. Потому что когда вы не понимаете, делаете какие-то жертвоприношения или поминки, вот тогда приходит. 그러면 어떻게 되겠습니까? Потому что происходит? 뻔한 거 아닙니까? И мы можем уже 우리 понять, 기독교 что. 신자는 영적인 사실을 빨리 알아야 합니다. Поэтому христиане должны знать сначала духовные факты. 복음을 알지 못하고 교회 다니는 그것은 오히려 더 큰 문제가 오는 것입니다. То есть, если вы просто ходите в церковь, но не знаете духовных фактов, тогда это очень больше 정확하게 볼 수 проблем. 있는 영안 열리시기를 예수님으로 И мы Иисус 축원드립니다. желает, чтобы открылись ваши духовные глаза, которые 42절 보시기 바랍니다. 42 стих. 더러운 귀신이 사람에게서 나올 때 물 없는 곳으로 다니며 그랬습니다. Здесь написано, что 42 стих, что приходят бесы, которые выходят из людей и ходят по пустынным местам. 물 없는 곳이라는 것이 무슨 말입니까? Что это значит, что они ходят по пустынным местам, где безводные места. 물론 자연적으로 물 없는 고산지대를 이야기할 수 То 있습니다. есть это говорится о тех местах, где люди несут жертвоприношения. 그것도 일리가 있지만은 그러나 이것은 영적인 말입니다. Но на самом деле это духовный смысл этого слова. 이스라엘 민족이 제일 중요한 것이 물입니다. Для израильского народа в то время, в котором они жили, в той стране, самое главное была вода. 보면은 물 있는 곳에 많은 일들이 일어납니다. Потому что обычно город или деревня, они образовывались там, где была вода, где был колодец водой. 그런데 물 없는 곳은 반드시 불평, 불만, 싸움이 А 일어납니다. там, где не было воды, естественно, всегда были драки, были раздоры, были болезни. 그걸 보고 악한 귀신들이 들어온 것입니다. Поэтому говорится, что здесь приходят злые бесы. 그 다음에 쉬기를 구한다라고 이야기했습니다. Написано, что они ищут покой. 쉬기를 구한다고 이야기했습니다. Здесь написано, что они ищут покой. 여러분이 영적으로 나태해질 때 당한다는 말입니다. Это значит, что когда мы духовно не имеем наполнения Духа Святым, когда мы слабые, они обманывают. 여러분이 게으른 것이 굉장히 영적인 문제가 있습니다. Если, допустим, мы с вами очень ленивые, то это есть духовная проблема. 여러분이 마음에 낙심되고 풀리면 그때 영적인 문제가 옵니다. Если мы постоянно отчаиваемся, если мы постоянно разочаровываемся, и наша душа в таком состоянии постоянно, 먼저 вот это и есть 영적인 место для беса, для того, чтобы 먼저 войти и 영적인 обмануть нас. 부분을 알기를 예수님으로 И 축원드립니다. поэтому мы должны знать духовные факты. 사람들이 한번 거짓말하기 시작하면 계속 거짓말합니다. Если люди привыкли, если люди врут, то они постоянно будут врать. 그렇죠? Также, 좋은 일이든 나쁜 일이든 거짓말을 한 번 하게 되면요, 그 거짓말을 물고 들어가면서 хорошие дела или плохие дела, если человек привык врать, то он постоянно будет врать. 그런데 더 중요한 것은 Но что важнее? 그 뒤에 굉장히 영적인 문제가 온다. Важнее, что за всем этим стоит духовная проблема. 그래서 나중에는 피할 수 없는 더 큰 문제가 옵니다. Насколько проблема, что он уже не сможет их избежать этих проблем. 그러니까 보세요. 43절은 뭐라고 И 하는가? поэтому 43 стих. 이에 이르되 내가 나온 내 집으로 들어가리라고 하보니 그 집이 비고 청소되고 수리되었거늘 했습니다. 44 стих написано, что тогда говорит, возвращусь в дом мой, откуда я вышел, и придя находит его незанятым,
выметенным и убранным. 집이 비어 있다는 말은 무엇입니까? Что значит, что дом пустой? 집이 청소되어 있다는 말은 무슨 Написано, что 말입니까? дом выметенный, чистый и пустой. 여러분, 집이 수리되었다는 말은 무슨 И 말입니까? что значит, что он убранный и выметенный? 비고 청소되고 수리되었다고 이야기했습니다. Здесь написано, что он чистый, выметенный, не убранный, убранный и не занятый. 무슨 말입니까? Что это значит? 종교입니다. Это религия. 종교는 모든 것을 비웁니다. Потому что в религии говорят люди, что мы должны опустошить свое сердце. 종교는 마음을 비운다고 합니다. В религии говорят, что нужно сделать так, чтобы в сердце не было никаких переживаний. Все свои мысли просто отбросить, чтобы было 종교는 모든 пусто. 것을 깨끗이 한다고 합니다. Мне говорят в религии, что нужно сделать чистым свое сердце, то есть отбросить все свои чувства. 종교는 모든 것을 수리한다고 합니다. И они всегда говорят, что нужно сделать, быть убранным и выметенным. 그래서 빈집이라고 합니다. И поэтому называется этот дом пустым. 여기에 귀신이 들어갔다는 거예요. Здесь написано, что тогда сюда приходят бесы. 무슨 말인지 잘 깨달으는 시간 되시기를 예수님으로 И 축원합니다. мне Иисус, я благословляю, чтобы вы могли понять, о чем это речь. 그냥 들어간 것도 아니고 Они не просто так приходят. 45절 보세요. 45 стих. 이에 가서 저보다 약한 귀신 7을 데리고 들어가서 거니 그 사람의 나중 형편이 전보다 더욱 심하게 되니라. 이 약한 세대가 또한 이렇게 되리라고 했습니다. Тогда идет и берет с собой 7 других духов, разделивших себя. И войдя живут там, и бывает для человека того последнего хуже первого. Так будет и с этим злым родом. 비고 청소되고 수리된 그 영혼에 더 악한 7개의 신이 들어간 그 나중에 못됐다고 이야기했어요. Другими словами, душа человека просто ничего в ней нет. Он убрался из своей мысли, она просто пустая. И тогда в это пустое место написано, что приходит еще хуже 7 злейших бесов. 우리는 종교 생활을 하는 것이 아닙니다. Но мы с вами ведем не 우리는 религиозную 정말 жизнь. 그리스도로 채우는 것입니다. Мы с вами должны наполнить свое сердце Христом. 아멘. 우리는 비우고 거기에 채우는 것입니다. То есть наша душа не должна быть пустой, она должна быть 아니, наполнена. 우리는 비울 수도 없습니다. Даже мы не можем ее опустошить. 우리는 그곳에 자꾸 그리스도를 채우는 Мы должны 것입니다. постоянно наполнять свою душу Христом. 정말 이건 농담이 아니라 현실적인 이야기입니다. Потому что это не является шуткой, это не является шуткой. 여러분 это на 교회 самом деле 다니면서 факт. 큰 봉사를 못해도 좋습니다. Даже если вы ничего не делаете в церкви, ничего страшного. 여러분 큰 일을 안 해도 좋습니다. Даже если вы не жертвуете, 내 안에 성령의 충만함만 달라고 기도하시거나 но самое главное, чтобы вы были всегда наполнены Духом Святым. 교회 다니면서 복음 없이 다니면 이런 문제 옵니다. Если мы ходим в церковь, не имея Евангелия, 여러분이 тоже 교회에 никаких 큰 проблем. 복음을 세우려고 하면 이런 문제 옵니다. Если мы ходим в церковь только для того, чтобы что-то делать или показать, то тоже возникнут проблемы. 여러분이 교회에 와서 헌신 봉사의 중심을 두면 이런 문제 옵니다. Если мы ходим где-то в церковь для того, чтобы служить или убираться, 여러분이 복음을 못 깨달으면 이런 문제가 옵니다. если мы не поймем Евангелие, 여러분 혹시 예수 믿고 망했다는 사람 들었습니까? поэтому мы не можем с вами верующими людьми, но иметь поражение в жизни. 예수 믿고 망한 게 아니라 교회 다니다가 망한 거예요. Люди не верят в Иисуса и имеют поражение, а просто они ходят в церковь, они даже не верят, а просто ходят в церковь, и поэтому в их жизнь приходят проблемы без веры. 무슨 말씀인지 Вы 아시겠습니까? понимаете, что я хочу? 예수를 믿으면 절대 망할 수가 없습니다. Если вы верите в Иисуса, вы просто не сможете иметь 그냥 поражение. 교회를 다니고 있기 때문에 그렇습니다. Но потому что люди просто ходят в церковь, не веря в Иисуса, они просто 우리 임마누엘 восхищаются. 교회는 정말 예수를 믿는 성도들 되시기를 예수님으로 축원드립니다. И в этом именем Иисуса Христа я благословляю, что все прихожане церкви Коммунил не просто ходили в церковь, а именно верили в 예수를 Иисуса 믿으면 Христа. 망할 수가 없습니다. Потому что если вы верите в Иисуса Христа, вы никогда не потерпите 사도행전 поражение. 16장 31절에 이야기합니다. Деяние 주 16:31. 예수를 믿으라 그리하면 너와 너 집이 구원을 얻으리라고 했습니다. Веруй в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и весь твой 여러분이 дом. 진짜로 예수를 믿으면 문제가 떠나가게 되어 있습니다. Если вы на самом деле верите в Иисуса Христа, проблемы сами будут уходить от вас. 여러분이 진짜 예수를 믿으면 부족한데도 하나님이 채우게 되어 Если вы на 있습니다. самом деле будете верить в Иисуса Христа, даже если вы будете иметь много недостатков, Бог сам наполнит вас. 정말 영적인 부분을 먼저 열리시기를 И 예수님으로 поэтому мне 축원드립니다. нужно благословлять, чтобы Господь духовно. 여러분들은 육신적인 것도 중요하지만 Для нас, конечно, важна наша физическая плотская жизнь. 영적인 부분을 먼저 영안이 열리시기를 Но 예수님으로 и мне нужно 축원드립니다. благословлять, чтобы у вас были духовные глаза на ваши духовные. 오늘 바리새인들은 이 영적인 부분도 정확히 보지 못했고 Фарисеи сегодня не увидели этих фактов 이 духовных. 육신적인 부분도 정확히 보지 И 못했습니다. даже не увидели плотских фактов, которые они имели. 그들이 지금 속국되어 있어서 눈물 흘리고 회개하고 다녀야 하는데 То есть, несмотря на то, что они находились в данный момент, они были в плену у Рима, но даже они не каялись и не плакали у Бога, не просили прощения и спасения. 나라도 없고 너무 많이 속국되고 지금 울고 다녀야 할 형편에 То есть их положение было такое, что они были рабами сейчас у Рима, но даже они, при всем при этом, они не каются ни в чем и не плачут перед
아주 교만하게 예수님께 나타나서 표적을 보여라고 얘기했어요. Но предстали перед Иисусом с такой гордостью, говорит, покажи нам чудеса. 한마디로 말하면 너무나 무식한 거예요. Другими словами, они были настолько необразованными. 자기들이 굉장히 유식하다고 생각하는데 너무나 무식한 Они 거예요. думали только о своем положении, потому что они фарисеи. 여러분이 먼저 영적인 사실을 더욱 중요합니다. И поэтому мы должны понимать, что для человека важно это духовное. 그리고 육신적인 부분을 먼저 보는 영안 열시기를 И 바랍니다. поэтому нужно, чтобы открыть духовные глаза, которые вам увидят духовные. 그런데 이 영적인 부분을 모르게 하는 존재가 있어요. Но есть тот, который делает так, чтобы мы с вами не понимали духовного. 바로 이 존재로 인하여 우리 인간의 근본 문제가 시작돼요. Потому что из-за него в нашей жизни начались все проблемы. 창세기 3장 1절에서 6절 하나님을 떠나게 하는 존재. Бытие 3:1-6. Когда человек отошел от Бога. 우리 인간의 근본 문제가 어디서 시작됩니다. Откуда начались все проблемы человека? 저 사단에 속아서 하나님을 떠남으로 말미암아 시작된 것입니다. Когда человек был обманут сатаной, когда человек отошел от Бога, вот тогда начались все его проблемы. 결국 죄와 저주 가운데 뭉쳐버렸잖아요. И в конце концов он впал в проклятие, в родовое проклятие, впал в проблемы. 모든 사람이 죄를 범하면 하나님의 영광에 이르지 못한다고 로마서 3장 23절에 이야기합니다. Римлянам 3:23, что все согрешили и лишены славы Божьей. 그 영혼을 요한복음 8장 44절에 보니까 마귀가 장악했거든요. Иоанна 8:44 написано, что теперь человек стал детем дьявола. 예수님이 직접 그들에게 이야기합니다. И Иисус напрямую говорит, 너희 아비 마귀야. что ваш отец 그는 дьявол. 처음부터 거짓말쟁이요 욕심쟁이요 살인자라고 С 이야기합니다. самого начала он был обманщиком, с самого начала он был лжецом, и поэтому в нем нет истины. Все, что он говорит ложь. 지금 세상 돌아가는 거 보세요. Посмотрите, каким образом сейчас. 그 거짓말 속에 있고 Посмотрите, что люди 욕심 속에 있고 что постоянно 그 욕심에 살인하고 있지 않습니까? из-за этой жадности действительно люди даже убивают. 이 문제를 우리 인간이 해결할 수 없기 때문에 하나님께서 직접 해결하시겠다고 И 말씀하셨어요. потому что человек сам не может решить свои духовные проблемы, поэтому пришел Бог для того, чтобы решить духовные проблемы. 그것도 저와 여러분이 죄인으로 있어요. И тогда, когда мы с вами были грешниками. 로마서 5장 8절에 이야기합니다. Римлянам 8. 아직 우리가 죄인 되었을 때 그리스도가 죽으심으로 말미암아 하나님의 사랑을 확증하였느니라. Римлянам 5 написано, что когда мы с вами были еще грешниками, Иисус уже умер за нас, для того, чтобы доказать нам свою любовь. 아멘. 그 해결자가 바로 그리스도예요. И разрешитель всех наших проблем – это Христос. 아멘. Аминь. 그리스도. Христос. 기름 부음에 받은 자. Тот, который был помазан. 여러분 그리스도 언약 놓치지 И 마시고. поэтому не пускайте завет Христа. 여러분 그리스도를 믿으면 망할 수가 없습니다. Если вы возьмете Христа, вы никогда не потеряете поражение. 여러분이 그냥 교회 나가면 망할 수 있지만 Если вы не просто потеряете 여러분이 그리스도를 믿으면 망할 수가 но 없어요. если вы верите в Христа, вы никогда не потеряете поражение. 그리스도 기름 부음을 받은 자. Потому что Христос помазан. 요한복음 3장 16절에 이야기합니다. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암아 아버지께로 올 자가 없다고 이야기했습니다. А Иоанна 3:16 написано, что «Я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через меня». 그 참 선지자에게 하나님의 기름을 부어 주셨습니다. Написано, что истинного пророка помазали. 마가복음 10장 45절에 이야기하십니다. Марка 10:45. 내가 여러분의 죄를 위해서 대속물로 죽었느니라. Он сказал, что я умер за все ваши грехи. 로마서 8장 2절에는 죄와 사망의 법에서 너희를 И 해방하였느니라. Римлянам 8:2 написано, что вы освобождены от закона греха и смерти. 더 중요한 거 요한일서 3장 8절에 마귀를 멸했다고 이야기했습니다. 1 Иоанна 3:8 написано еще, что важнейшее, что Иисус пришел, чтобы разрушить дела дьявола. 아멘. 그래서 참 선지자, 참 제사장, 참. Поэтому говорят, что Иисус это истинный пророк, истинный первосвященник и истинный царь. 그 그리스도를 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли ухватиться за 그 Христа. 그리스도만이 모든 문제 해결자입니다. Потому что Он решил уже все ваши 그 проблемы. 그리스도가 바로 예수이십니다. И потому что Он Иисус. Аминь. 아멘. Аминь. 그래서 우리는 예수가 그리스도. И поэтому мы с вами говорим, что Иисус есть Христос. 아멘. 예수가 그리스도십니다. Иисус есть Христос. 아멘. 아멘. 정말 이 그리스도 비밀을 모르고 있으니까 예수 그리스도, 예수 그리스도, 예수 그리스도. Когда люди не знают, что Иисус является персоной, просто вот Иисус Христос, они думали раньше, что это одно имя и фамилия. 정말 그리스도 모든 문제. Но мы должны знать, что Христос это значит разрешитель всех наших проблем. 아멘. 그 사실을 믿는 저와 여러분은 하나님의 자녀입니다. И мы с вами верим в эту истину, поэтому мы с вами чада Божье. 아멘. 그 사실을 믿는 저와 여러분은 모든 문제를 해결받았습니다. И мы с вами верим в эту истину, поэтому мы уже получили разрешение, решение всех своих проблем. 아멘. 그 사실을 믿는 저와 여러분은 죄인이 아닙니다. И из-за того, что мы с вами верим в эту истину, мы
мы с вами не грешники. 아멘. 어디 가서 죄인이라고 고백하지 마시고. Пожалуйста, не говорите нигде, что вы грешники. 다시 말씀드립니다. Еще раз хочу вас сказать. 죄인이라고 이야기했다면 임마누엘 교회 다닌다고 이야기해요. Если вы вдруг скажете, что вы грешники, то вы не говорите, что вы прихожане церкви Эммануил. 아멘. 다른데 저기 뭐 은혜교회 어디에 다닌다고 이야기하시고. Скажите, там вот куда-то хожу, в какую церковь там. 정말 우리는 모든 문제 해결하겠습니다. Мы уже получили разрешение всех своих проблем. 아멘. 다 이뤘다. Потому что все свершилось. Аминь. 안 믿어지세요? Вам не верится в это? 또 이 이야기를 해요. Опять нужно говорить вам, повторять. 축구 좋아하시죠? Вы же любите футбол. 좋아하십니까? 안 좋아하십니까? Не любите? Не любите? 안 좋아하십니까? 여러분 좋아하시는 게 뭡니까? Тогда что вы любите вообще? 권투 좋아하십니까? Бокс? 이번에 카자흐스탄 올림픽에서 카자흐스탄 선수가 권투 금메달을 땄지 않습니까? На этих зимних Олимпийских играх мы знаем, что наш боксер выиграл золотую медаль. 그랬죠? Даже? 모르세요? Что, не знаете, что ли? 이렇게 도로 다니다 보면 그 사람 사진 해가지고 광고가 сейчас 많이 где-то 있어요. 어디 даже 은행 모델도 했잖아요. по городу есть реклама, да? С его фотографией, что он золотой медалист. 그때 금메달 딸 때 여러분 어떻습니까? Когда он выиграл золотую медаль, что вы делали, когда смотрели? 카자흐스탄 국적을 가지신 여러분 어떻습니까? Вы же казахстанцы, вы имеете гражданство Казахстана. 금메달 땄구나. Ой, молодец, сказали. 야, 금메달이다 Вы, 했습니까? наверное, подпрыгнули с дивана и сказали, ура, золотая медаль. 여러분 하나님의 자녀이십니다. Вы чадо Божье. 아멘. 기뻐하시기 바랍니다. Это чтобы вы могли радоваться этому. 여러분 정말 모든 문제 다 끝났다니까요. Потому что все уже проблемы, они уже закончились. 다 이뤘다니까요. Все закончились проблемы. 누가요? Кто решил? 예수가 그리스도의 사명을 감당하시면서 다 이루셨습니다. Иисус, будучи Христом, решил все ваши проблемы. 아멘. 정말 사람이 자신의 정체성을 무엇인지 모르고 살면 실패하게 돼 있어요. Если человек не знает своей духовной сущности, тогда он будет иметь поражение свое. 여러분의 정체성 하나님의 자녀. Что является вашей духовной сущностью? Это то, что вы чадо Божье. Аминь. 기뻐하시라니까요. Радуйтесь наконец-то. Пожалуйста. 아멘. Аминь. 아멘. 웃으면서 기쁘다. Улыбаясь, говорите аминь. 하나님의 자녀, 나는 정말 멸망받을 수 없는 신분. Я чадо Божье, поэтому я никогда не буду иметь 나의 поражения. 정체성을 정말 붙잡는 시간 되시겠으면. Чтобы это было время, когда мы могли ухватиться за свою 또 духовную 누가 сущность. 함께 하느냐가 여러분 중요합니다. Еще важно, кто сейчас пребывает вместе с 여러분 нами. 사기당하고 실패하는 사람들 보면요 항상 그 주변에 사기꾼과 도둑놈 막. Если посмотреть на людей, которые постоянно имеют поражение в своей жизни, то их окружают такие же люди, как они, то есть обманщики, какие-то непонятные, какие-то такие странненькие люди постоянно. 그렇죠? Так же, поэтому они постоянно 누가 обманывают. 여러분과 함께 하느냐? Ну а кто пребывает вместе с вами? 여러분의 배경이 무엇이냐? И что является вашим фоном и поддержкой? 이걸 알고 가는 자만이 승리할 수 И тот, 있습니다. который знает это, он всегда будет иметь успех, где его нет. 지금도 성령 하나님이 우리와 함께 하십니다. Потому что и сейчас Дух Святой пребывает вместе с нами. 아멘. 지금도 우리의 배경이 저 천국 보좌의 Потому 배경입니다. что сегодня мы с вами имеем покровительственную поддержку Царства Небесного. 이걸 아는 자만이 승리할 수 있습니다. И тот, кто знает это, он имеет 이걸 победу. 하나님이 영원히 원하시는 것이 하나님의 소원이십니다. И Божье желание, чтобы мы это знали всегда. 그분이 예수 그리스도를 통해서 나에게 하나님의 자녀된 신분을 주셨고 Потому что через Иисуса Христа Он мне дал положение чадо Божьего. 우리 인간의 모든 축복을 회복시켜 И потому 주셨습니다. что Он уже восстановил мне во всех благословениях. 여러분의 정체성은 하나님의 И 자녀입니다. ваше духовное положение это положение 여러분 чадо 하나님의 성령 Божьего. 하나님이 함께하고 계십니다. И Бог Духом Святым сейчас пребывает вместе с вами. 천국 보좌의 배경을 가지고 И 있습니다. вы имеете поддержку и 그래서 Царства. 최고 행복할 하나님의 자녀의 주인공입니다. И поэтому вы герои, которые будете иметь наивысшее счастье. 아멘. 이것이 하나님의 소원입니다. Это и есть Божье желание. 여러분이 정말 성령 안에서 승리하시기를 예수님으로 И 축원합니다. поэтому именно Иисус Христа благословляет, чтобы в Боге вы имели победу. 세 번째입니다. Третье. 영적인 가족이 더 중요합니다. Намного важнее духовная 여러분이 семья. 축복받는 세 번째입니다. Третье. Намного 영적인 важнее духовная 가족입니다. семья. 육신적인 가족도 중요하지만 영적인 가족이 더 중요합니다. Мы имеем с вами плоскую семью, это тоже важно, но намного важнее это духовная семья. 여러분은 하나님의 자녀입니다. Потому что вы чадо Божье. 육신적인 부모를 공경하지 말라 그 말이 아닙니다. Я не говорю о том, чтобы вы атаковали, как-то не являетесь 여러분의 физическими родителями. 진짜 부모는 누군지 아십니까? Но знаете ли вы, кто настоящие ваши родители? 하나님. Бог. 아멘. Аминь. 다윗이 이런 말을 했습니다. И Давид исповедовал.
나를 낳은 부모는 나를 버릴지라도 여호와께서는 나를 버리지 아니하시고. Даже если родители оставят меня, которые родили меня, то Господь мой Бог никогда не оставит. 육신적인 부모가 필요 없다는 말이 아닙니다. Это не о том, что нам не нужны плотские родители. 그것보다 더 중요한 영적인 가족이 있다. Я говорю о том, что есть духовная семья, которая необходима. 여러분 옆에 형제자매들을 쳐다보시오. Посмотрите друг на друга, на братьев и сестер, которые окружают. 나의 가족. Это ваша духовная семья. 너무나 중요해요. Это вот очень важно. 그것보다 더 중요한 것이 정말 영적인 가족으로 우리가 하나 되었다는 것이죠. И еще важнее то, что мы с вами в духовном стали одной семьей. 그래서 원넷이라고 И 얘기해요. потом говорится, 원нес это единство. 우리가 원넷을 대할 때 하나님이 그것에 축복을 내려 주실 Когда 것이죠. мы становимся с вами едиными, тогда Бог дает нам 여러분이 мир. 영적으로 원넷을 될 때 그때 하나님이 이 카자흐스탄 복음을 위해서 제자를 Когда 세우실 мы с 것이죠. вами становимся едиными, тогда Бог ставит учеников ради организации Казахстана. 이 말을 이해하지 못하니까 46절, 50절을 이해하지 못합니다. Из-за того, что люди не понимают духовных смыслов, поэтому не понимают ни 45, ни 46. 가족이 필요 없구나 말이 Не о 아닙니다. том, что нам не нужно 50절을 다시 한번 봅시다. 50 누구든지 하늘에 계신 내 아버지 뜻대로 행하는 자가 내 형제요 자매요 어머니라고 하십니다. Ибо кто будет исполнять волю Отца моего Небесного, тот мне брат и сестра. 그래서 41절을 다시 보세요. И давайте посмотрим 41 стих. 심판 때에 너희 사람들이 일어나 이 세대의 사람을 정죄하더니 이는 그들의 요나의 전도를 듣고 회개하였습니다. Ниневияне восстанут на суд с родом Сим и осудят его, ибо они покаялись от проповеди Ионина. И вот здесь больше, чем Иона. 그런데 요나보다 더 큰 이가 여기 있습니다고 Здесь 했습니다. больше, чем Иона говорит. 그런데 저들이 바리새인들이 복음을 듣지 Но 않습니다. фарисеи не слушали Ивана. 그러면서 42절 다시 이야기합니다. 42 стих, поэтому 나 심판 때 남방의 여왕이 일어나 이 세대 사람을 정죄하리라. 이는 그가 솔로몬의 지혜로 말을 들려고 땅끝에서 왔음이라고 이야기합니다. И поэтому царица Южная восстанет на суд с родом Сим и осудит его, ибо она приходила от пределов земли по мудрости Соломоновой. И вот здесь больше 솔로몬보다 Соломона. 더 큰 이가 여기 있느니라. Она говорит, здесь больше, чем сам Соломон. 그러니까 남방 사람 우상 숭배 대표자들이 일어나서 너희를 정죄하리라고 И 이야기합니다. потом здесь говорится, что восстанет южная станица, и она покорит вас. То есть войной они будут на вас, потому что вы не 그래서 позволите. 오늘 제목을 잘 붙잡으시기로 И 했습니다. поэтому сегодняшняя тема, она очень важна. 가장 큰 복이 뭐냐? Что есть самое большое благословение? 구원받은 것입니다. Это то, что мы получили спасение. 가장 큰 죄가 뭐냐? А что есть самым большим грехом? 복음을 안 받는 것입니다. Это непринятие Евангелия. 가장 큰 죄가 복음을 안 받는 것이요 전도를 안 하는 것입니다. То есть это неверие, и когда мы не проповедуем с вами. 가장 큰 복이 뭐냐? А что есть самое большое 구원받은 благословение? 것이요 복음을 전하는 것입니다. Это есть спасение и проповедание. 이 안에 다 들어있습니다. Потому что в этом заключается все. 여러분의 가정, 산업이 복음 전한 가정이 맞다면 하나님은 여러분에게 틀림없이 И в 역사하시고 этом заключается все, ваша семья, ваш бизнес. 오늘 짧은 시간이지만 이 언약을 잘 붙잡으시길 예수님으로 И 축원드립니다. сегодня в это короткое время, я желаю, чтобы вы могли ухватиться за этот завет. 여러분이 참된 복음을 가지고 있으면 사람에게 말하게 되어 있습니다. Если вы сами имеете это Евангелие, тогда вы сможете передать и ожидать. 이거를 모르는 삶이 가장 어려운 삶이에요. Но если мы не знаем Евангелие, то наша жизнь будет очень сложной жизнью. 그것을 죄가 된다고 И 이야기합니다. поэтому это называется самый большой грех. 또한 이것을 Незнание. 막는다면 가장 큰 죄가 되는 것입니다. Даже если вы будете препятствовать тому, что проповедует, это тоже есть большой грех. 여러분이 헌금하고 경제를 위해서도 기도합니다. И поэтому мы даже молимся с вами за пожертвования, молимся. И 사실상 за 복음 없이 경제가 오면 거기에 재앙이 따라옵니다. Но если в нашей жизни нет Евангелия, мы будем с вами богаты, то после всего этого богатства к нам придет бедствие. 그래서 오늘 말씀을 잘 정리하시는 예수님으로 И мы Иисуса 축원합니다. Христа благословляем, чтобы мы могли хорошо упорядочить слово. 육신적인 것도 알아야지만 영적인 것이 더 중요합니다. Другими словами, нужно знать свои ранее плотские факты. 그래서 요한 3서 1장 2절에 이야기합니다. И поэтому 3 Иоанна, 1 너 глава, 영혼이 잘된 같이 범사에 잘되고 강건하기를 구하라. 3 Иоанна, 1 глава, 2 стих написано: «Здравствуй, и преуспевай во всем, как преуспевает твой дух». 아멘. 정말 사실적으로 현실을 보는 영안이 열리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы даже духовные глаза, которые могли бы видеть факты, которые вы уже имеете. 허황된 꿈 붙잡고 2천억, 3천억 이야기하지 마시고 Не нужно летать где-то в облаках и говорить 10 миллионов или 20 миллионов. 지금 저 밑바닥에서부터 다시 Но 시작하시고 нужно начать сейчас с самого низу, с самого дна нужно начать для духовной силы. 그리고 영적인 사실을 먼저 보는 영안이 열리시고 И желаю, чтобы есть духовные глаза, которые могли бы видеть сначала. 그러면서 영적인 가족들을 위해서 서로 기도 Духовные 원내스 факты, 되시고 чтобы стали едины в вашей духовной семье, чтобы могли молиться. 이 언약을 붙잡고 가는 여러분에게 정말 성령의 충만한 역사 있으기를 예수님으로 Поэтому 축원합니다. именем Иисуса Христа благословляю, чтобы вы были наполнены Духом Святым. 가장 큰
самое большое 가장 큰 죄. и самое большое. 여러분은 가장 큰 복을 받은 하나님의 자녀입니다. Вы чадо Божье, которые получили самое большое 오늘도 благословение. 이 언약 붙잡고 승리하시기를 예수님으로 И в 축원드리겠습니다. нем Иисуса Христа, что мы будем держаться за этот завет и быть победой. 아멘. 기도하겠습니다. 살아계신 하나님 은혜 감사합니다. Отец Небесный, благодарим Тебя за благодать. 가장 큰 복을 우리에게 주셨습니다. Ты дал нам самое большое 정말 благословение. 무엇보다도 이 사실적으로 현실을 볼 수 있는 영안 열리게 Я 하옵소서. открою наши духовные глаза, которые мы можем видеть. Как 허황된 꿈에 붙잡히지 않게 и 하시고 помоги нам, Господь, не витать в облаках. 지금 현실을 바로 바라보고 저 밑바닥부터 다시 시작할 수 있는 도전할 수 있는 힘을 허락해 Дай нам 주시옵소서. духовную силу, чтобы мы могли начать с самого начала, Господь, и подниматься. 또한 영적인 사실을 볼 수 있는 영안 열리게 Открой 하시옵소서. духовные глаза, которые могли увидеть духовную истину. 그리스도로 인하여 하나님의 자녀된 축복을 먼저 누리게 하시고 И чтобы сначала могли наслаждаться Христом. 이 영적인 가족들을 위해서 서로 원내스 되는 축복 누릴 수 있도록 예수님으로 기도드렸습니다. И мы молимся для того, чтобы мы стали единой духовной семьей. 아멘.